погода хорошая, так он клюет. Много ли для счастья рыбаку надо, вот. Он пытается до конца спасти свою жизнь. Народ, всем привет! Ну что ж, судаковые баталии закончились, к сожалению, не так, как хотелось, но, тем не менее, опыт ловли на Нижней Волге получен. А сейчас, ребят, я нахожусь на шикарной базе. База называется «Фрегат». Это Камызякский район. Ребят, блин, я не так, конечно, много бывал на базах, но пока, на самом деле, это лучшая база, что мне попадалась. Здесь все обалденно, сервис шикарный, люди, они отзывчивые, все покажут, расскажут, помогут, если что ты вдруг не сможешь сделать сам. Прям огонь, база. В общем, друзья, Камызякский район, раскатная часть, жерехи меня ждут, друзья, жерехи. В общем, оставайтесь, смотрите. Нет того удовольствия слишком жесткой палкой. Да, ловить можно джигом, конечно, здесь. У меня фарватер до 56, но хочется помягче, полегче. Кайфушек побольше бы. Поэтому фарватер мы, опаньки, короче, прячем и достаем. Достаем красоточку. Красавцы. Нормально. Моя прелесть. Вот он. Красавец, легонький, изящный. Казалось бы, Астрахань, да? То есть рыба здесь кишмя кишит, а на самом деле, кто здесь бывал уже много раз, они знают, что Астрахань очень переменчивая. И водоемы здесь тоже год от года, они все меняются, все нестабильно. Сколько? 3, 4, 5, по-моему, рукавов я проверил. Только один, ребят, один живой, в одном есть рыба, и то здесь кишмя кишит рыбы, и понять, где есть нужная нам, а именно жерех, очень сложно. Но методом проб мы действовать не будем. Мы все же будем знать, где он стоит, будем кидать именно туда. А где он стоит, чуть позже. Не хочется. Вот только в Астрахани жерех может простить тебе все. Можешь включить музыку, кайфовать, отдыхать и ловить рыбок. Короче, Багрёный за спину поймал. Поэтому и такое сопротивление. Ну, так бывает, рыба спиной тоже клюет иногда. Красавчик.
Нет, себя может быть. Айда, он даже отсюда берет. То есть можно крупный ракурс создать. Боец. О, вот это уже солидненько. Вот за что люблю эту рыбу. За то, что она никогда практически не сдается. Без боя. Ох ты ж. Так. Рыбацкое оно счастье. Очень с маленьким ртом, с рыбкой очень тяжело возиться бывает. А вот пистолетный карцанг в этом плане очень удобен. Видите, как быстро освободил приманку. А рыбку теперь мы отпускаем. Будет жить. За что люблю ловить жереха? Это за его бойцовские качества. Это рыба, на самом деле, это боец прям. Он пытается до конца спасти свою жизнь, освободиться от проклятых крючков рыбаков, которые его ловят, да, в том числе и моих. Реально кайфуешь от этого. То есть он прям бам-бам-бам-бам-бам-бам. Постоянно по спиннингу такая динамика мощная. А еще и здесь струя, течение. То есть рыба очень сильно сопротивляется. На самом деле, достаешь одну хорошую рыбу и все, кайф, можно сесть, достать сигарку, закурить. Правда, не курю, но тем не менее, это же можно сделать. Кайфушки. Кидай хоть куда, у меня уже утащится. Кидай на самом деле. Друзья, обрывы здесь тоже довольно-таки частое явление на самом деле. Потому что приходится ловить и в коряшек в том числе. А мы же русские люди, да, мы же не готовимся заранее. Поэтому мы что делаем? Все правильно. Имеем все, но вяжем непосредственно на воде после обрыва. Сейчас быстренько так свяжу флюорокарбоновый поводок. Щуки вроде нынче особо не клюет, поэтому шибко толстый флюр ставить не будем. 418, я думаю, что хватит вполне. И у меня еще после зимних судаков остался. Надо его кончить. Вот так все готово. Ненужное мы вот так вот. Чпок. Вот и все. Поводочек наш готов. Возьмем вкусненькую приманку. Именно на это жерех сейчас будет клевать. Ням-ням-ням-ням-ням. С 2011 года я езжу на Волгу и Волгу, раскатную часть, вот эти вот всякие маленькие речки. И знаете, ребят, с каждым годом Волга становится все унылее и по рыбе. Пейзажи-то понятно, здесь они всегда, в принципе, такие были. Ну что, камыши и все. Вот. Больше ничего нет. Вот. И поля. Камыши и поля. Все больше нет. Но
здесь как-то все хуже и хуже становится с рыбой. На самом деле очень мало судака, то есть вот, много болтал с кем, да, много с кем встречался, все ищут судака, особенно местные, они тоже все ищут судака, хотят его поймать, а его нет. Я не знаю, где он, куда он делся, что с ним происходит. Ну, это очень странно, как бы, но это же, опять же, и очень грустно. То есть, ну, реально рыбы становится меньше, и размер ее становится, друзья, меньше. Я даже ни одного там 4-шного, 5-шного жереха нынче не поймал. То есть максимальный был размер там 3-шечек. Все. Это грустно. You are watching a master at work. Ну вот он, вот же рабасина, которая клюнул. Посмотрите, весь пев. Фу, противно, конечно. Очень достойная рыба, очень достойный соперник. Все, надо его спасать и отпускать. Так. Все, домой. Туда. And pass through all hard times. Master, you did right. There should be better. Да. Да. Это маленький. Сейчас будет шатать волной. О, пойди. Ва, еще и заливает. Классно ловить жерех. На самом деле, удовольствие прям получаешь от этих поклевок. Но вот в этом сезоне, к сожалению, я не могу объяснить почему. Ну вот прям нет вот этих вот ударов прям таких вот, как молотком. Все только какая-то такая вялая, что ли, поклевочка. Либо, если даже крупный, он просто тянет в обратку и все. В общем, ребят, ловить жереха в Астраханской области можно двумя вариантами. Раньше я ловил его только на джиг, это то есть маленькие такие вот приманочки. Сейчас вам их поближе покажу. Самое главное, что экспериментируйте. Бывает так, что на какие-то цвета реагирует лучше, на какие-то он цвета вообще не реагирует, и не обязательно это должны быть натуральные оттенки. То есть вот, ну, сейчас я, допустим, весьма успешно ловил вот на такую лягуху, абсолютно вообще зеленую, не типичный цвет для жереха. То есть, казалось бы, типа какой-нибудь натуралки, малька, которым он питается, будет намного лучше клевать, а нет. Такой вот ядовито-зеленый. Из прошлого сезона я открыл, ну как открыл, в принципе, я знал, что эта приманка работает, но я не знал, что она так хорошо себя покажет. Именно здесь это хуриканчики. Все то же самое, та же самая классическая джиговая проводка, эти два оборота пауза с медленной подачей туда в обраточку. Шикарно работает. Вот этого арсенала он хватит вот так вот. Если не упираться по корягам, то обрывов практически их нет. Вот. То есть он здесь стоит и на площадях. Но у коряг обычно бывают более крупные особи. Поэтому запасик все равно с собой стоит взять.
Ну вот это ли не кайф? Комары жрут. Нет, вот комары жрут, это не кайф. А вот так вот оказаться ненадолго в таком вот лете. И рыбка клюет. Много ли счастья? Много ли для счастья рыбаку надо? Вот. Сейчас мы его спасем. Опаньки. Классный, кстати, инструмент. Очень аккуратно позволяет работать с рыбой, освобождать ее от крючков. Ну а этого засранца, который, скорее всего, мне несколько раз клевал, но так я его уговорил, отпускаем домой. Иди. Уделывает меня этот астраханский паразит. На джиг тычет. Ну все мимо, думаю, ладно, бог с тобой. Поставлю тейлспиннер. Так картина та же самая, а сейчас еще клюнул как бы и сошел. Ну тварь, самая натуральная. Тут как погода хорошая, так он клюет как конченый. Ну что ж, народ, жаль, конечно, что время пролетело так быстро, и все. Мое пребывание в Астраханской области, оно закончилось, и теперь самое нелюбимое, если честно, моя часть — это сборы, подготовка к отъезду домой. Вот. Ну, не люблю я просто собираться, не то, чтобы я не хотел домой. Домой очень хочу, соскучился, но собираться не люблю. Ну что ж, приступим. Это все надо собрать, сейчас разобрать, убрать, приманки разложить, мусор убрать. И все, домой. Я надеюсь, что данное видео вам понравилось. Ребят, было очень интересно. Паводок воды нынче произошел раньше, чем обычно. Ну, что ж теперь. Произошел и произошел. Ну, а сегодня я с вами прощаюсь. Обязательно подпишитесь на канал, поставьте лайк. Мне будет приятно. Все, всем пока.